Yoksa su özende köprü kurmak için yer gösterilge baylavlı bulup birinciley 1819 yıl ezgirili. Şuar göre rayon bulan bilgi özünü yübeleyin vabırtı belgili. 1820 yıl Paça hükümetinde umuklardan pristop bulup işleyen bir Musa Hasayev terik bulan Solak özenleni arasındaki topraklarını bir gesegi yesi özü bulan yuvuktan tanış birinci dereceli özlen Mahmut Dibirov'u çakırıp oğar yaksay su özenini sol yakasındaki topraklarını bir payına şu özende köprü kurma ihtiyar da bulan dolu kuyuda varislikke verme de bolagan yorukta yeslik etme uçumlu dramatana bir tapşura. Murat traktını boyunda kurulgan postlar bulan baylavlı tutmak bulmak. Dibirova geçirek boran da köpür kurma başarılı. Şu köpürde ge de Mahmut köpür dep aytıla bolgan. Köpürnü kırıyında yaşavlık binalar kadarmalar törgöv etegen başına atlar, ögüzler saklanagan aranlar ve karavul etiz bulan majgul bolagan adamlar uçun özge türlü binalar kurular. Köpürge yok boyda iki aradagı yurtlardan otarlardan gelgenler yaşavlık üyler töleler kurma başlayı. Şolluk da özünü Mahmut köpür post деп айтылган юртка күрчү салына. Ассалому алейкум жамаат. Сизге мен Арсен Акаев сөйлөйм. Мен şu юукларыбыз келген şuна Анжи Каладан группадан şunu şunasını taşlanı atsıfroka etmeye. Şu историябызны бабайрт дейбиз. Бирөөдө акырына конкретно бир затында айтып болмой. Kim bulgan şuna aslanı paluzun şu şu baba ertobuzunu özümüzünü her şu tamgaları var bir sıntaşlarını bir sıntaşlarını yok nu kim bulgan mısa da bir mevsuyev şulanı tom çisli 1924 yılda ulatam atası şuna gömülgen nu kabrın tabı bulmayız pakaga izi çitetmeyeli turup şulanı. Şu yuvuk yaşarımızda gelgen Anji Kala'dan şu Arap şuna atsıfrovka edecek şu her sıntaşlarını her sıntaş özü sibe tayit istoriyu yazılgan neçe nizatta yazılgan neçe yerde zeytken i vaşe ana каждый памятник алдағы он себе таит рассказ об этом человеке. Ким көмүлген шунда. Улар булай караганда биздин улуу зат сынташтарыбыз бар. Мына Дибировлор мында көмүлген, бийкелери көмүлген. Улар улуу адамдар болгон. Бул мына улуу таштарыма бул үстөй шуланы көрсөтсө али зээтеп тамгалары бар. Улар неченчи жылда аджамча жазылган dedim oh olan adamlar kop zat var bunda istoriye okuma ça iyi adamı işçer bu işi materyal şu var Allah virüse ciyip bizge de dokumentalına privayet de etip şu biz oh olan köyde etecek de Allah virüse şu olay cemaat sizge de bildirme süyedim şunu onu hali okutacağımız İsmail Ağa'ya İsmail Hamurdayev degen bizim belgede biz şu var okutacağım bu data tarihini bile biz hali. 1332 ekide var, ekide var. Bu ne çıkıyor olabilir? Toşko'da var bir yerde. Daha da bir şey. Ayları vardı. 3332 karoçu. Paka şolay öyle şeyimiz o Arap İsmail Ağa'yı bizge aytar bu. Neyse kaligrafiye o bek gibi koyacağım yazılı kalan o şey olga. Naş narod, то есть мы предлагаем, практически мало знает о своем прошлом. Но мне кажется, нагайцы даже лучше знают, чем кумыки. Это как парадоксально. Почему? Потому что нагайцы с корень пока
сделали это родословную дамгу. Вот мы смотрим, видите, это дамга. Там это, вот, это один вид. А там есть дамга перевернутая Н. Да, есть там дамга буква Н, а это буква П и сверху хвостиком. Это означает, что он принадлежит тому роду. Например, Ас-Дёгерик. Ну, я так грубо сказал. А этот дамга принадлежит тому роду. Ну, такой же род встречается и в Крыму. То же самое попадается. И встречается и Карачаевы, и Поволжье. Они и могут оказаться и территории Алтая. То есть Ногайцы действительно очень такой богатый исторический традиции. Но обратно же, почему кумыками и ногайцами иногда не понимают друг друга? Потому что они, особенно кумыки, не знают свое прошлое. А ведь-то до 16 века, до 15 века, а фактически это же один и тот же народ был. Пока. Потом, после того, после эпидемии, после переселения туркменов, это в конце 16 века кумыки перемешивают с туркменами. Потом еще в 1735 году, 1736 году обратно вторично перемешивают с туркменами. И уже образуется новый народ. Кумыки, которые имеют свою генеалогию, 40% это хазарские казаки и 45% туркмены. И только 10-15% горская кровь у кумыков. А ногаи наши братья, самые близкие братья, они на самом деле, у них они больше сохранили турскую, наша древняя хазарская, это древнетурская, у них 70-80% они более сохраненные. И единственное, только вот это 20-30% у них это джунгарская. То есть, который сейчас у них образовался монголоид, это уже после 17-18 века, когда была казако-джунгарская, ногайско-джунгарская война. И вот ногайцы в этом плане перемешались и стали более монголоидны. А до этого хан Ногай был европоидный, голубоглазый блондин. Он потому что потом чингизидов, а чингисхановский тухум это европоидная раса. И поэтому у нас иногда недопонимание, потому что мы же не знаем практически своей истории кумыкской. Но ногайцы в этом плане лучше знают, чем мы. И поэтому у кумыков иногда непонимание к ногайцам. И поэтому они, а фактически они наши самые близкие родные братья. Ассаламу алейкум. Ну, и как я понял, короче, вот это тамга, шу тамга, свидетельство этому. Да. И, то есть, если я прохожу... Тюркский тамга, ногайский тамга. Ну, у турков везде тамга. У кумыков тоже было. Но кумыки ее почему-то утеряли. Ну, под воздействием... Карабу, капля видна с карабу, капля тоже идет. Капля видна. Значит, он полданный Шамхау был. Ногай был полданный Шамхау. Вот что я хотел сказать. Вот сейчас как раз все понятно. А вопрос, а кто такой Шамхау? Теперь я вам скажу. А Шамхау является потомком чингизидов. То есть, а какая разница, если хан Ногай чингизид, Шевкал чингизид, хан Узбек чингизид, это получается одна родня. Так что какая разница, если я пойду к хану Узбеку и его буду подан, или Ногай идет, это одна родня, один народ. Поэтому здесь никаких проблем.